Сегодня у нас закончен очередной проект. Маленький декоративный каминчик с топкой Альфа 800 серии с контргрузом, которая работает как в закрытом типе, так и открывается по принципу гильотины. Может работать также в открытом режиме. Декоративный короб у нас сделан из кальций-силикатной плиты, которая держит температуру 1100 градусов. Сверху отделка декоративным кирпичиком и декоративная балка в виде каминной полки. Снизу конвекционное отверстие для забора холодного воздуха из помещения. Вверху конвекционное отверстие для отдачи теплого воздуха, который нагревается в сэндвич-системе на выходе из камина. Сзади на фасаде здания 125 отверстие с гофрой для подачи вторичного воздуха на зольную камеру и на вторичный дождь. Вот такой вот маленький красивый каминчик. Хорошее интерьерное решение.